Заходите-ка нам на огонек. Пела скрипка ласково и так нежно. В этот вечер я так одинок, я так промок, налей, сынок. Дома ждет холодная постель, пьяная соседка в глаза. Ох, здравствуй, старый друг, метрдотель, мадемуазель. Привет, Рошель, сегодня не молен я душой, так выпьем же, друзья, со мной. Понимаешь, это странно, очень странно, но такой уж я законченный чудак. Я гоняюсь за туманом, и с собой мне не справиться никак. Люди посланы делами, люди едут за деньгами, убегая от обиды, от тоски. А я еду за туманом, за мечтами и за запахом тайги. А я еду за туманом, за мечтами и за запахом тайги. Как бы ни зима это, и не маята это, Дани, островок Шикотан. А на море качка, синий горит, нет пачки, мысли о вине, как о доме на войне. А когда устану, я от Шикотана, но ты хоть погорю я во мне. А когда устану, я от Шикотана, но ты хоть погорю я во мне. Нам шмеля заменяет гудение на машины, стекле, ветровом. Горы головы в землю упрятали, обхватив их руками дорогу. Спины черные с белыми пятнами, как у тучных ленивых коров. Не удержат нас за руки площади, не вернут нас вокзалы назад. Только память ручонкою дочкиной осторожно погладит глаза. Мы уйдем на зеленые просеки, по долинам заросшим травой. Мы уйдем, вы напрасно нас просите, мы вернемся, клянусь головой. Вечер в огненной власти сжег роман свой мастер, и прокуратор пытался покинуть страницы книг. И вот однажды вечер фонд устроил встречу, и улетая влюбленных забрал снег. От Москвы до Ялты просто подать рукой. Боже, вы право дьявол, Боже, кто вы такой? Что бы было с добром, если бы не было зла? Но однажды раздался звонок в квартире номер 50. Но однажды раздался звонок в квартире номер 50. В эту ночь о тебе, милый друг, я грущу. В эту ночь о тебе, милый друг, я грущу. Милый друг, нежный друг, я как прежде любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. В эту ночь при луне на чужой стороне. Милый друг, нежный друг, вспомни ты обо мне. Милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретимся с тобою? Где, в каких краях встретимся с тобой? Евгений Соколов.